варила бабушка варенье. Положила его в стеклянную банку и поставила в шкаф на полку. «Вот Машенька», — сказала бабушка внучке Маше, «будет у нас на зиму малиновое варенье». «До зимы еще, ох, как долго ждать!» — подумала Маша. «А варенье, наверное, вкусное-привкусное. Съем-ка я всего одну ложечку. Бабушка и не заметит даже». «Вот и хорошо», — подумала Маша. «Пусть отдыхает». Нашла Маша ложку. Ложка, правда, не маленькая. Ну что поделаешь? Разве она виновата, что в доме нет маленькой ложки? Вкусно, думает Маша. Только с одной ложки разве можно варенье как следует распробовать? Ставлю варенье на место. Ну, теперь самую последнюю. Сказано, сделано. Посмотрела Маша на банку, а варенье-то совсем немного осталось. Этого на зиму не хватит, подумала Маша. Да ем-ка я все без остатка. А тут бабушка из сада зовет. Маша, Машенька. Маша, кто же это варенье съел? А это не я, говорит Маша. Это Мурка наше варенье съела. Мурка. Неужели Мурка? Что ж с ней, бедный, теперь будет? Ай-яй-яй. Варенье-то это не простое, а волшебное. Кто больше одной ложки съест, станет маленькой, как наперсток. Что же теперь со мной будет? Вы
Кыш-кыш! Это бабушкино варенье. Пожалел обжора, ужасно, ужасно, жуткая обжора, жуткая обжора. Не бойся, девочка. Ты кто? А ты кто? Я Маша. А я Мыша. Ты мышка? Удивилась Маша. А почему ты такая большая? Я не большая, просто это ты маленькая. А, сказала Маша. Это потому, что я варенье съела, а на кошку-мурку наговорила, будто это она. И правильно сделала. Теперь кошки влетит. Не ешь, кого попало. Подумаешь, мурка, ты... Ну, пока. Маша, как тебе не стыдно? Зачем ты сказала бабушке, что это я съела варенье? Что же теперь бабушка обо мне подумает? Ведь я всю жизнь была честной кошкой. Бабушка, бабушка, это я съела варенье, это я. Бабушка милая. Это я варенье съела. Призналась Маша. Прости меня. Я больше не буду. А я ведь сразу поняла, что это ты и сделала, Маша, сказала бабушка. Потому что кошки варенье не едят. Мяу. Все самые любимые мультики из детства на канале Союз Мультфильм. Подписывайся.